Ребятки, нам сегодня сейчас только что принесли холодильник, и точнее, он такой крутой, блин, не знаю. А еще посмотрите на эту красивую прическу. Надеюсь, вы увидели. Пойдемте, я вам покажу. Вот такой. Там, знаете, там она грязная. Тише. Вот такой он крутой. Такое отделение хорошее есть. Вот она. Ну, внизу как обычно. Не спрашивайте, зачем? Ну, просто обычный холодильник. Ну, у нас просто он старый, который у нас, наш холодильник, он такой не очень красивый. А вот этот вот новый очень прям хороший, такой прям крутой, короче. И от всего такая счастливая. Также хочу показать, что я сегодня возьму школу. То есть мне надо идти в школу в 14 часов 10 минут. То есть уже быть там. Уже урок начинается. А время только час 10. 1 час 10 минут. И я покажу сейчас, что же я возьму с собой в школу. То есть уже сегодня 3 сентября. Во-первых, поесть. Там у меня лежат 3 конфетки, маршмеллоу и 1 блинчик. Потом. Ну, логично, что без пенала никогда не обойдутся в школе. Сейчас. Я аккуратно попыталась разложить, еле получилось. Тут еще можно писать уроки, но мы написали только на завтра. И я надеюсь, что это всегда такие уроки будут, они временные. Так, сейчас я все уберу. И еще каждый школьник не обойдется без, конечно же, портфеля. Ну, вот он у меня красивенький. В портфеле в этом маленьком кармашке у меня лежит много разных вещей. Скотч на всякий случай. Точилка навсегда, только пенал она не влазит. Вот. Калькулятор маленький, очень маленький. Ну, ключи от дома, логично. И кошелек, на всякий случай. И я там еще должна карточку положить, но она там на столе лежит, вот тут, вот так. И еще телефон, правда, у меня он тоже временный. Если я до Нового года хорошо буду учиться, то мне подарят нормальный телефон, потому что мой сломался. Этот рюкзак я уже должна с этим рюкзаком ходить целых 3 года, потому что он хороший, новый. Не так мало сказала. Так, чуть побольше кармашки у меня лежит вот такой вот хорошенький дневник для заметок. В этом, скажем так, отделении у меня лежат тетрадки. Для тетрадок тут место. Эту тетрадку я подарю своей подруге, которая вчера была... Эту тетрадку я подарю своей подруге, которая вчера был день рождения. Вот такие вот наклейки тут разные всякие. Да, если ты сейчас меня смотришь, с днем рождения. Это я сама делала. Потом вот такую тетрадку сама делала. Просто я обожаю делать тетрадки. У меня просто куча тетрадок, я вам потом покажу чуть попозже. И вот еще одну такую, только она тут, правда, не очень красивая, но мне она очень нравится, я прям не хочу отдавать. Она моя любимая. Потом, на всякий случай, такую тетрадок для записи, опять же. Ну, обычно в клеточку. С Мишкой мне подарили ее. Вот эта тетрадь, которую я уже написала там. Это мой личный дневник. Я буду записывать всякую нужную вещь туда. Потом, ну, самые же обычные тетрадки. В клеточку 4. Тут 4. Вот еще одна. 4. И, конечно же, в линейку 3 я взяла. Так. Надо потом будет еще тетрадок понабрать. У меня их мало, конечно, да. Но это будет чуть позже. Так, дальше у меня холодильник. Не могу забыть про него. Время уже час дня 15 минут. Время очень быстро летит.
большом отделении у меня... Блин, извините, пожалуйста. В большом отделении у меня лежат учебники. Вот это вот самый некрасивый учебник я вам покажу в конце. Он просто ужасный. Иностранный язык, который ужасный тоже, да. Его все списали, блин, мне его так жалко. Но у меня нет обложки специальной, это тоже жалко. Мой любимый дневник с кроликом и с мишкой. Потом, аккуратненько. Литература. Литература. Русский самый хороший. Достался мне просто, не знаю, он очень крутой выглядит. И, как я сказала, математика в самом конце, она ужасна. Просто что с ней сделали? Вы посмотрите, в конце страницы она просто порванная. Я даже не знаю, что делать с ней. Приклеить у меня клей нет специального. Я хочу купить для клея. Это клей. Типа для... Вот так вот. Потом мне надо еще сюда положить фломастеры. Вот они. И еще клей. Карандаш. Тоже вот они лежали. Вот они. За вами стоит. Простите, не специально. Вот тут. Вот так. И в это отделение, где лежат тетрадки, я положу покушать. Вот сюда. Мне уже скоро уходить, но я положу потом. Вот так, вы уже посмотрели. А дальше покажу, что я одену. Ребятки, я сейчас покажу, что я одену. Сейчас я возьму только. Я одену вот такую голубенькую блузочку. Такую. А под ней еще одна блузка, если что. Правда, жаль, что мне скажут одеть... Жалко, что мне скажут еще одеть эту жилетку. Нам сказали с жилетками ходить. У меня есть еще блузки. Юбочка красивенькая. Юбочка. Самая обычная, школьная. И потом еще жилетку. Ненавижу жилетку сверху одевать. Нам сказали прям каждый день, если не оденьте ее хоть когда-то, поставить замечание в дневник. Капец. И на этом все. Я с вами прощаюсь. Но сейчас пока хотела я вам еще показать дневники мои. Приготовьтесь, блин. Там у меня куча дневников. Мой любимый дневник. Итак, такой мой любимый. Кстати, вон они вы. Тут мои разные секреты написаны. Да, смотри, это боль. Можно. Ой, куда надо мне сидеть? Сиди, принеси стульчик. Со мной. Да, с Таней. Сейчас. Вот на моей странке Таня. Это мой любимый дневник. Розовый, да, он просто, не знаю, он крутой. Я пишу разные свои секреты, там, ну, записи. У меня нет ни одних рисунков. Дальше это не дневник, скажем так, это просто моя любимая вещь, чтобы рисовать. Это рисовать. Нет, Танечка, мы снимаем. Вот. Тут всякие стикеры там еще есть. Давай я буду говорить. Что ты будешь говорить? Мой любимый рисунок, который я сама сделала, правда, не очень красиво Я сама получился. буду говорить рисунок. Давай, что это такое? Девочка. Девочка. Вот. Это девочка. Правильно. Давай. Таня, сиди тихо, пожалуйста. Потом у меня еще вот такой дневник есть. Там я хочу заполнять, делать свои заметки там на каждый месяц. Это я уже сама пишу. А в конце
по каким дням прогулка будет, то есть что я буду делать по этим дням. Это будет летом. И так, что далее? Что? Там что-то написано, я не поняла никогда, что я писала. Заметки на месяц, то есть число и заметка. Но я буду сама говорить. Таня, сиди лучше тихо. Так, это у меня реально там на месяц просто. Блокнот жизни тоже мой очень любимый блокнот. Там я делаю рисунки, там Hello Summer. Да я сама буду говорить. Таня! Я сама. Итак, мы с Таней хорошо поговорили, она аж радуется. Потом Welcome Summer. Тоже что-то про лето, я правда уже не помню. И что снимаю для Ютуба. Да, я устала. Купальник на море. И хорошенькая девочка, которая сама нарисовала. Девочка где? Это За девочка. мультиком. А мультик? Следующее мой дневник. Анкета для друзей. Буду показать. Давай сначала я покажу, а потом ты. Да. Так, анкета для друзей. То есть, Давай я покажу. Таня, подожди, я сейчас покажу сначала это. Я открываю самую первую страницу. И тут должны заполнять фамилия, имя, отчество, любимый певец, там, животное и так далее. На, показывай. Это дневник, в котором надо рисовать. Таня, аккуратно вот так делай. Вот. Открываю страницу. Да, я сейчас мой любимый открою. Не судите строго, Таня очень хочет просто тоже показать кое-что. Я счастлива, там написано. Это мой любимый рисунок. Все, давай, Танечка. Ну все, походу, я вам показала мои любимые дневники, что я сегодня в школу с собой возьму. Так что холодильник показала. Холодильник просто круто. Говори, Таня. Я. Все, пока. Подождите. Все, пока. А канал? Подписывайтесь А канал? и ставьте. Лайки. Пока-пока. Пока. Она сказала, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока. Да, смотрите на мою косичку еще. Хотите, а у меня? Да, вот Тани хвостик там. Хвостик пушок. А у меня тоже есть. Вот. Всем пока. Все, пока. Всем пока. Все, пока. Это я. I'm so happy.